Что происходит, когда супертайфун со скоростью ветра 185 км в час обрушивается на острова? Филиппины прямо сейчас сталкиваются с супертайфуном Фумвонг, где порывы ветра достигают безумных 230 км в час. Сотни тысяч людей срочно эвакуируются из прибрежных зон и низменных районов по всей стране. Власти развернули масштабную операцию по спасению, открыли тысячи временных убежищ и мобилизовали все спасательные службы. Прибрежные деревни уже частично затоплены, а рыбацкие лодки выброшены на берег как игрушки. Это уже третий крупный тайфун за месяц. Климатические изменения делают штормы все более разрушительными и непредсказуемыми.